З поразок нема перемог. Принаймні саме так хочеться сказати перед грою зорі проти Таврії. Вітаю в ефірі. Програма Зоряний футбол у найближче 20 хвилин з вами у студії ЯМ Катерина Ракова. Сьогодні без зайвих емоцій спробуємо розібратись у поразці чорнобілих від Волині. Поговоримо з генеральним директором команди Сергієм Рафаїловим та згадаємо про наступного суперника луганської команди. Гру проти команди Віталія Кварцяного «Зоря» програла. Задаем матч та підемо далі. Травми курйози та червоні картки. Таким бойовим видався матчу Олчевському. Старт поєдинку шокував. Вже на п'ятій хвилині ліпатія який вибіг на побачення з Романенком замість удару по воротах. В'їхав у воротаря гостей. Вердикт арбітра був миттєвим. Червона картка для гравця зорі. Луганчани запанікували та відійшли назад. Команда кварцяного навпаки відчула перемогу. Хрестоносці контролювали хід гри. Результат контролю відобразився на табло у другому таймі, коли найкращий бомбардир чемпіонату Майкон замкнув подачу Кутового 1-0 відіграти у Луганчан можливостей було мало. Незважаючи на усі спроби забити, зоря навпаки, пропустила вже у додатковий час. 0-2 Луцьк підіймається на дев'яту сходинку, а заря все нижче. Ви переможця наше було благодаря тому і січення обстоятельств, що ігрок хороший футболіст Зорі отримав красну карточку при стики. Він грав грубо, получилась груба стичка, але тим не менше... я думаю, что получился красная карточка, и поэтому нам где-то было легче играть, не будем скрывать, что мы такие какие-то сильные. Просто это обстоятельство сыграло в пользу нас. Второе, что нас разочаровало, когда мы вели 1-0, и оставалось минут 20 игры, мы на 65-й минуте забили гол и начали удерживать счет. Это обедняет футбол, это уменьшает шанс на перспективу. Никто не ожидал, что так сложится ход матча. Хоть ход, ход игры. Удаление на пятой минуте. Ну, я не скажу, что там выбило нас какой-то из игрового будем говорить, там, ритма. но... Пришлось изменить полностью тактику, хотя мы сюда приехали, когда установка была одна, а когда увидели поле, пришлось перестраиваться по игре. Черзі. У Тараса Лазаровича пошкодження задніх м'язів стегна, яке він отримав у грі проти ФК Сум. У Максима Галюка після того, як він повернувся зі збірною, знайшли розрив суглобної сумки великого пальця. У Ігоря Коротецького струс мозку щось порушилося і у лідера Максима Білого, з яким наразі тісно працюють лікарі. Павло Худзік та Сергій Ференчак приступили до бігової роботи і того семеро. Анатолій Чансуву та його помічникам є над чим подумати. Мужу свою чергу бажаємо хлопцям скорі. Рішого повернення на поле. І ще одна не досить приємна новина зі стану команди. Зіркові новачки Франк Мадоу та Бруно тепер будуть грати за молодіжний склад. Таке рішення прийняв тренерський штаб. Формулювання просте – легіонери не хочуть грати у захисті. Тобто взагалі не викладаються на поле, що сталося з іноземцями та чому команда програє такі важливі матчі. Ми поговорили з генеральним директором Зорім Сергієм Рафаїловим. Йому точно було що сказати. Дивимось. Не боїться відповідати на питання журналістів. Ніколи особисто в мене складається враження, що саме цю людину відправляють на передову після гучних невдач у команді. Ось і сьогодні моєму герою, генеральному директору зорі Сергію Васильовичу Рафаїлову доведеться відповідати на незручні питання, але я впевнена у щирості свого гостя. Здравствуйте, Сергій Васильович знову рада бачити вас. Також виходить, що ми з вами зустрічаємося, коли команда проігрує. проігрива. От і сьогодні ми говоримо після програша. Луцкая Волыни. На ваш взгляд, что случилось с командой? Почему мы проигрываем команде, которой не должны были проигрывать? Ну, как так? Это... С... Почему не Команда очень серьезно укрепилась. Хотя ее турнирное положение, так же, как наше, там разница в одно-два очка, как бы говорил о том, что мы должны были играть на раунде. И действительно, мы могли и должны были бы играть на раунде. Но вот это вот, как бы, ошибка ли партии на пятой минуте матча, она целиком перевернула всю игру. Хотя нельзя сказать, я не жалуюсь, надо, как бы, и не плачу, и не ною. Но ведь действительно в лазарете команды находится 10 человек, половина которых является игроками стартового состава. Если в начале чемпионата там, как бы и болельщики говорили, и специалисты, ну, что было целый ряд судейских ошибок, которые по, помешали Заре набрать очки, то сейчас вот тот лазарет, который у нас вот сложился, ну, он просто выбивает из колеи и футболистов, и тренеров, и руководства клуба. Вы согласны, что это была ошибка или партии, не ошибка судей? Нет, это бы не было ошибка судей. Когда судья бежал и увидел кровь на лице вратаря, ну, Обвинить ли партию, я тоже не могу. Этот футболист он борется до последней секунды, он, он, он в борьбе был. Да, тут это как бы неумышленное нанесение травмы. Это стечение обстоятельств, что вратарь выполнял свою работу, но и нападающий, футболист выполнял э, свою работу. Его нельзя упрекнуть в том, что это не было умышленное. Зная ли партию, я знаю, что этот футболист, который сам больше страдает э, от э, ударов по ногам, от толчков, от всего, потому что он техничный футболист, нацеленный всегда. На, на борьбу и всегда отдается футболу до конца. потому это просто это стечение обстоятельств. Ну, случилось это в пределах натарской площадки. Действительно серьезная травма. Наталь молодой не очень долгое время находился без сознания. Но это были два мужика, два футболиста которые пошли до конца один и другой. И к чести и хвала. Но пострадали, мы пострадали. Потому что это удаление на пятой минуте, которое сразу очень ключевого футболиста. Вообще даже в лучшее время зари, нынешней зари. А в этом матче, ну, просто сразу сложно было найти ему замену вообще. Не могу с вами не согласиться, что команды боролись до конца, но тем не менее. Счет был на табло, и после очередного проигрыша много критики в сторону клуба. Прислушивайтесь к доброжелателям. Вот к таким вот доброжелателям в кавычках, скажем так. Ну, понимаете, есть критика конструктивная. Я всегда говорю, что нас нужно критиковать, и нас есть за что критиковать. А есть неконструктивная критика. То есть надо учитывать все, все те моменты, которые как бы есть. Да. Как бы показатели работы клуба, показатели работы команды – это, конечно же, результат. Это турнирная таблица. Были бы мы выше в турнирной таблице, наверное, было бы меньше и критики. А так сегодня ее надо принимать. Понимать, понимать надо эту критику и пытаться выходить из этой ситуации. Хотя должен вам сказать, что очень сложно на сегодня, вот э, очень сложно, потому что больных, ну просто много больных, не больных, а травмированных. Это э, все, все, э, все получено в результате травмы. Потом у, у всех на поле травмы произошли на поле, они где-то там на тренировках или на поле я по-любому футболисту могу сказать где он получил и когда. другой вопрос что э, не все из них э, вот в каком не все из них мужики один, не все из них хотят терпеть. Я не буду называть фамилию. Кто-то готов выйти, вот тот же Олейник, он вчера, после сотрясения мозга, после накола челюсти, он вчера пришел, я готов тренироваться. Ему говорят, нет, у тебя еще как бы есть посттравматические э, симптомы, там, головная боль, там, что-то. Я готов тренироваться, я готов выйти на поле и, Есть тот же Ференчак, который перенес, там, и, говорит, я иду в общую группу. Но есть и другие, когда там травмы менее значительные, а вот там болит, там как у них модное слово у футболиста. У меня вот здесь дискомфорт, который не подтверждается ни УЗИ, ни МРТ. Ну вот дискомфорт. Ну, что, приходится битвы их на поле выгонять, никто не собирается. Почему не хотят выходить? Почему вот такое отношение? Они же профессионалы. Ну понимаете, может быть, тут не хватает им мужественности мужественности. Не хватает, у некоторых э, не хватает, наверное, э, взять на себя, и на себя в том числе, ответственность за этот результат. Ну, лучше пересидеть, переждать, а вот наладится. Ведь сейчас вот все ругают кого? Виноват президент, виноват генеральный, виноват тренер, все виноваты. Но только никто не говорит о том о футболистах. А ведь надо и у них спросить, а почему они так играют? Чего им не хватает? Вот на сегодняшний день чего им не хватает для того, чтобы показывать хороший футбол. Даже вот перед этой игрой, проводя собрание, и тренеры, я говорил, что у вас сейчас реальный шанс вот у тех, кто лично сидел в запасе, показать, что вы тоже футболисты, что вы заслуживаете место в основном составе. Вот выбили травмы основных игроков. Выходите, доказывайте. Ну, и мы видим, и видят болельщики это, что не все оказываются готовы к тому, чтобы доказывать, вести на поле мужскую борьбу именно мужественности. Им не хватает мужественности. Ведь как бы футболисты они, ну все умеют играть в футбол. Как бы раз уж они попали в команду мастеров, не умеют играть в футбол. Вот именно мужественности не хватает. Но ну, это качество, которое сложно тренировать. Если человек сам боится борьбы, боится э, где-то превозмочь себя, где-то, э, ну как как его заставить? Нужен ли команде психолог тогда в таком случае? Я не думаю, что команде нужен психолог. Понимаете, как вот те э, модные явления, когда да, там брали в команду психологов, беседовали. Я думаю, что лучшим психологом для них является тренер, ну и должна еще являться платежная ведомость. Должна являться тоже психологически их. Ну вот сейчас как бы сейчас истины наступил, когда, наверное, надо смотреть, немного ли мы им платим. Вот. Надо, наверное, включать эти речи, заставлять людей какими-то искать, так, так сказать, прививать им мотивацию другими способами. Ну вот сейчас, я думаю, что настал тот час. Ну еще не штрафовали за Нет, почему? Лишь. Некоторых штрафовали уже. Да вот привели двух человек в дубы. это Бруно и Мадоу. Их привели в дубы. Естественно, они будут оштрафованы очень серьезно принято решение тренерами, руководства о том, что именно за нежелание отдаваться борьбе. То, что за их инфантильность излишнюю. То есть вы же футболисты, вы же, это ваша профессия. И вы, наверное, думаете, как дальше жить, в каких клубах играть, ведь не осталось. Ну, Опять-таки, тот же Бруно, когда вы представляли как игрока команды, говорил о том, что «Заря» – это для него своеобразный толчок в Европу, толчок в европейские команды. Молодой перспективный игрок, но у него почему-то не хватает вот этого желания показать себя. Ну, это же, опять же, я же говорю, что это личностные черты человека. Самоуспокоенность, наверное, влияет. Вы понимаете, что как он из бедной семьи, и тех денег как бы я всегда это перевожу, я всегда привык считать. Здесь математика. 10 человек травмированных, возможно, стоит говорить о том, что врачи команды неправильно работают. Ну, понимаете, они травмированы. Вы правильно сразу сказали, что вот, травмированы. Травмированы на поле. Даже все, все футболисты травмированы на футбольном поле. Во время игр ни один на тренировке не получил травму. Ни, один, ни одного нет самозаболевания в результате там вот того, что врачи не досмотрели. Врачи, э, как бы, э, достаточно профессиональны на этом уровне. И они работают в тесном контакте лучшими специалистами луга города и области. То есть все УЗИ, все МРТ, все консультации, все футболисты получают. Они же ведь не узконаправленные специалисты, они спортивные врачи. То есть они вот оказать помощь на поле по рекомендациям узких специалистов, травматологов, невропатологов, всех, да, там получают рекомендации и следят за жестким выполнением. Вот это да. Но тут еще другая проблема, что нет помещений на нашем стадионе для того, чтобы можно было установить необходимое оборудование. И вот здесь. А так и то, что касается связи с лучшими специалистами в Уганской области если надо. И многие ездили и в Киев на консультации, и в Донец на консультации. В Германии был Павел. Ну, в Германии в это операция. Uh -huh. делать. делали операцию в Германии. Как бы восстанавливается он, даже как по его заявлению, по его как бы желанию. И мы так думаем, что последние две игры в этом году Худзик уже будет играть в фон. Будет играть. Перенчак уже тоже, я думаю, в ближайшее время. Сейчас он уже в общей группе занимается. Уже и Каратецкого в общей группе занимается. То есть, как бы, надеемся, что полоса вот этих вот room закончится как раз. Ну, очень хочется в это верить. Еще один вопрос. Сергей Селюк, профессиональный нападающий, человек, который пришел в Зарю, звездный, звездный футболист в украинской премьер-лиге, не побоюсь этого слова. На последней пресс-конференции стало главный тренер Анатолий Чанцев, говорил о том, что в экстренном порядке наигрывает Михаила Цакича, нападающего, то есть человек, который играл в защите в свое время, да? Ну, вообще-то Цакич начинал свою карьеру там на разных местах, но мы его к себе приглашали, как вот левого полузащитника вообще. Потом начали искать место, потому что футболист с большим желанием хочет играть, достаточно молодой, и как бы не используя чего, потому его как бы пробовали в защите. Вот. Его техническая оснащенность позволяет ему играть на подъеме, то, что он как бы как футболист. Что касается Селюка, действительно, Сергей крайне резко снизил требовательность к себе. Просто я, я честно говоря, не понимаю. Хотя и в беседах с ним, опять же, это, как говорят, я, я хочу играть. Но я тоже хочу, но не могу. Потому это, это проблема. Селюк это проблема и для тренера, потому что он его сюда приглашал. Это и для нас проблема, потому что были понесены определенные материальные затраты. То есть он не просто так пришел, как свободный агент, вот его контракт выкупался. Вот. Потому это очень больный вопрос. Проблема, которую решить мы не можем. Невозможно, тренер вам скажет, я скажу, нельзя залезть в мозги к футболисту, что ему мешает. Хотя, быт нормально, скажем, все нормально, дома все нормально, почему не играешь, я не знаю. Но такое бывает, что, как говорят футболисту, нужно найти свою команду. Может быть, это действительно не та команда, где он может себя раскрыть заря. Может быть и так. Если смотреть объективно, с такой игрой, которую сейчас показывает заря, нам стоит ожидать повышения в турнирной таблице? до каких пределов. До каких бы вы хотели лично? Я бы до каких хотел Я бы хотел, чтобы у нас Заря стабильно боролась за зону Еврокубка. И как бы по некоторым. Так сказать аспектом мы себе можем это позволить Я не беру там игровой в игровом плане в плане своей инфраструктуры стадиона да но некоторые есть это, аспекты где мы можем говорить о том что да, бюджет клуба позволяет бороться за, за еврокубки но во всех остальных конечно компонентах мы очень сильно уступаем очень сильно потому что касается игры, мы ну, все-таки надеемся, что будут, будут кадровые изменения. Знаю, сейчас среди футболистов, думаю, что чуть-чуть по-другому мы подойдем к вопросу формирования команды. Это и президент говорит. Вот. Потому что надо менять. Менять уже что-то надо менять. Хочется верить, что изменения будут только в лучшую сторону. Ну, это мы надеемся. Иначе зачем, зачем работать туда, -то, если только как Пишут некоторые доброжелатели, что они приехали сюда убивать команду. Нет. Я бы хотел бы еще отвернуться к вопросу о том, почему команда не возвращается на, на стадион. Я думаю, что это... Вы знаете, ну, футбольный клуб не является собственником стадиона. То есть мы арендуем его. Собственником стадиона является Луганский областной совет, то есть громада Луганщины если они гарантируют нам, скажут, что, да, что можно играть на этом поле, и можно будет играть весной, мы ну, хоть завтра выйдем на это поле. Но один момент, что заканчивается чемпионат 3 декабря, мы уже не знаем, и последнюю игру мы играем домашнюю, уже вполне может быть лежать лед и снег. И начинается 3 марта, где опять же может лежать лед и снег. В прошлом году, вы все знаете, как мы боролись со льдом. Да? В этом году никто не хочет этого делать, потому что это совершенно другое поле, совершенно другие деньги были потрачены на это, и хотелось бы, и поле действительно в прекрасном состоянии. Это, отличие, это отмечают и те, кто приезжает. Вот Кварцяный выходил, он просто был удивлен качеством этого поля. Он выходил, он видел, просто он сказал, что здесь проделана большая работа и качественная работа. Там уложен подогрев. Подогрев, я еще раз повторяю, включать некуда. Но это не проблема Зари не проблема, это проблема собственника стадиона. Вот собственником стадиона значит, для того, чтобы как бы э, проложить сюда кабель с квартала Димитрова, это, это нужно на сегодняшний день, ну, или на момент проекта проектирования это 10 миллионов, 10 миллионов, то есть они не выделены. Значит, реально, если, ну, может быть, может быть, если как бы идти по процедуре, по закону все это делать, может быть, к концу следующего года это и будет сделано. Опять же, могу, если делать по процедуре, по закону. Если делать как бы по другому пути, ну, может быть, это будет сделано или это. Но я хочу сказать, за те работы, которые футбольный клуб, благодаря своим спонсорам провел, еще ни копейки денег никто не получил. Поэтому вот это вот надо понимать и, и принимать, то, как оно есть. Потому что ну, есть процедура, которая есть. Но ну, хотелось бы, чтобы, конечно, более эффективнее, более быстрее работали наши власти. Я понимаю, что у них проблем много, кроме стадиона. Это пятилетний сезон, и дороги и все остальное. Но при желании можно решать все тем более, когда со стороны президента футбольного клуба «Заря Геллера» Есть понимание и есть движение навстречу. Потому, вот, потому, я думаю, что играть мы здесь начнем в марте. Значит, понятно, что до марта надо греть поле. Сейчас уже мы нашли, мы опять же, не кто-то там как-то описался, а президент нашел генератор. Я думаю, что в ближайшее время мы его приобретем, привезем, произведем э, те необходимые работы для того, чтобы можно было включить отопление. Но, опять же, чтобы понимать, что для того, чтобы месяц греть поле, нужно 100 тонн солярки. Это тоже большие деньги. Ну, каждый, многие проезжают мимо заправок и понимают, сколько это стоит. Сколько это, стоит. Вот, это нужно 100 тонн для того, чтобы греть месяц. Так вот, если, как бы, если все равно, где заря будет играть весной, то есть весной Заря. Если сейчас мы выйдем на это поле, в Луганске играть не сможем. Потому что мы убьем поле, оно не растет, трава не растет, то есть надо будет время. А если мы его сейчас сохраним, в феврале начнем греть, оно будет зеленое, красивое, чистое, и можно будет играть, и уже там дальше вести, и работать. Теперь если все вопросы решатся. А я думаю, они решатся, потому что еще пока ничего нерешимого мы, мы все решаем. Тяжело, с упреками, со скандалами, с обидами, с оскорблениями. Но мы решаем все вопросы здесь. Вот. И я думаю, мы подогреем. И первая игра будет уже на, на нашем газоне. Спасибо вам огромное за беседу. Можно вам пожму руку? Спасибо. Мне кажется, команде на самом деле повезло, что сюда пришли такие люди. И почему-то я, я уверена в том, что у вас все получится. Спасибо я думаю, вам. Спасибо вам. Якось так додати нічого. Та мене особисто зачепила одна фраза гендиректора В нас все вийде і в це справді дуже хочеться вірити. Наступний суперник команди Сімферопольська Таврія Кримчани з Ореї зіграють у п'ятницю пізно ввечері. Після важкої гри з лідером чемпіонату Динамо представники Сімферополя виснажені, але з піднятим настроєм. Пім'я стабуть залишилися. і знову Таврія не змогла обіграти у рамках чемпіонату незалежної України киян на своєму полі, але неабияк потріпали нерви лідерові. Вибили на одну гру величезну кількість динамівців, довели до божевілля синьо-білих, які у пориві агресії натворили таке на полі. Нецензорна лайка на адресу судді вибивання м'яча після свистка. Поводінку Мілецького взагалі обговорюватимуть на засіданні виконкому ліги. Що й говорити, Таврія давно вважається незручним суперником для грантів українського футболу. Упродовж. Кількох років успішно виступає і у Кубку України, але це тільки одна сторона медалі. До того ж, немає стабільної гри, постійні кадрові проблеми з останніх втрат Лакі да і наш земляк Ілля галюза. 1 листопада вони за обопільною згодою з новим керівництвом клубу покинули розташування сімфропольців. Саме ці гравці зробили усе для того, щоб Таврія у 2010 році виграла кубок. Тепер замінювати їх немає. ким. з цим завданням спробує впоратись новоспечений президент Дмитро Селюк. Одним словом, перед поєдинкою. З нашою зорею у Таврії одні суцільні проблеми. Як пройде битва двох нестабільних клубів, побачимо 4 листопада. У Хочеться вірити. ну як хочеться вірити у перемогу. А в нас на цьому все. Зустрінемось за тиждень. Пам'ятайте, команду люблять не тільки за перемоги. Я вам дякую за увагу. З вами була Катерина Ракова. Нагадую, футбол це не тільки гра.